Вот такой треск цепи при заводке по утрам на холодную. Делаю ревизию клапанной крышки, делаю ревизию успокоителя. Снял клапанную крышку. Вот. Пробег на теперешний момент около 63 тысяч. В принципе, тут все чистенько, красиво. Ну что, дорогие единомышленники, как и требовалось заказать, не знаю, будет ли видно здесь, снимаю с телефона, извините. Но от успокоителя остался верхний кусочек, и там, по-моему, еще нижний, где-то там внизу, не видно отсюда, сложно на телефон снимать. Вот если так вот как-то попробую посветить, вот видно, что он сломан внизу, вот, и цепь провисшая видна. Если посмотреть, в самом низу кусок лежит, либо прикручен, тут не видно, с камеры тяжело посмотреть. Сейчас буду разбирать дальше. Вот, цепь можно посмотреть, если вот цепь в спокойном состоянии. Мотор горячий. Ну, где-то примерно вот такой звук слышен, когда машина на холодную работает. Вот так. Ну вот, что осталось от моего успокоителя, то, что я увидел. Остальное, наверное, уже давно в поддоне лежит, поэтому достать это не получилось. Вот такую приспособу я придумал с обычных хомутов, чтобы достать втулку успокоителя, который просто сломался, лежал внизу на цепи. Вот таким образом закрепил втулку и достал ее с болтиком. Ну, сейчас буду собирать все на место. Ну, вот новый успокоитель купленный. Вот написано номер. Сейчас сфокусируюсь. Как-то вот не получается фокус навести. Вот такой успокоитель на Ниве. Новый буду ставить. Вот то, что осталось от заводского, можно посмотреть, как цепь молотила по нему. Потому что он валялся просто, вот этот кусок лежал в поддоне. Ну, не в поддоне, а на цепи около корпуса внизу, в картере двигателя. Вот здесь он стоял, еще прикрученный был, поэтому цепь только вот в этой части, наверное, в этой части касалась его. Поэтому предполагаю, что треск стоит обычно не из-за гидронатяжителя, а обычно, наверное, он все-таки ломает успокоитель. Из этого, потому что кусков успокоителя не хватает, цепь болтается, и вот этот лязг происходит. Потому что сам натяжитель визуально я посмотрел, пружина в нем, все работает, он как бы рабочий. Будем устанавливать вот такой вот натяжитель из SAI. Вот такой натяжитель. После замены натяжителя звук пропал. Вот можно даже послушать, когда машину заводишь, тишина. То есть никакого трещания, лязгания цепи нету. Сейчас выйдем на улицу, послушаем.
тишина.